17 марта 2021 года НАСА опубликовала 16 минут нефильтрованных звуков марсохода Perseverance, движущегося по поверхности Марса. Можно услышать некоторые шумы, создаваемые взаимодействием колес и подвески марсохода с поверхностью, а также пронзительный царапающий звук. Команда инженеров Perseverance продолжает оценивать источник царапающего шума, который может быть либо электромагнитными помехами от одного из электронных блоков марсохода, либо взаимодействием между системой мобильности марсохода и поверхностью Марса. 18 марта 2021 года НАСА продемонстрировала изображение марсохода к сбору образцов Марса. В Perseverance есть 5 пробирок и пробок для сбора образцов. Контрольные трубки похожи на пробирки для проб, за исключением того, что они предварительно загружены различными контрольными материалами, которые могут улавливать молекулярные и твердые загрязнители, такие как газы, которые могут выделяться из различных материалов на марсоходе, или химические остатки от выстрела двигательной установки десанта, и любой другой земной органический или неорганический материал, который мог прибыть на Марс с луноходом. В будущем, если образцы будут возвращены на Землю, свидетельские трубки покажут, присутствовали ли загрязнители Земли во время отбора проб. Это поможет ученым узнать, какие материалы действительно могут иметь земное происхождение. 19 марта 2021 года марсоход отправил новые изображения Марса, поиска жизни органических молекул в скалах Красной планеты. Планетарный прибор для рентгеновской литохимии называется Пиксель. Пиксель имеет инструмент, называемый рентгеновским спектрометром. Он идентифицирует химические элементы в крошечном масштабе. У Пиксель также есть камера, которая делает сверхкрупные снимки текстуры камней и почвы. 21 марта 2021 года марсоход отправил изображение развертывания марсианского вертолета Ingenuity, начатого с сброса защитного кожуха. 23 марта 2021 года НАСА продемонстрировала место развертывания марсианского вертолета Ingenuity и движение марсохода Perseverance прямо на вертолетную площадку. Главное для успешного полета марсианского вертолета – космическая погода. Все на Марсе, включая Ingenuity, подвергаются воздействию космических лучей от нашей галактики Млечный Путь, а также частиц от Солнца. Поскольку в вертолете есть ряд элементов, которые специально не спроектированы для обеспечения высокой устойчивости к этим частицам. И если такое событие будет предсказано и будет иметь очень большую величину, возможен перенос работы Ingenuity на день или два, чтобы пропустить поток частиц. Здравствуйте! Уделите, пожалуйста, внимание. Наш канал научно-просветительский. Помимо основных видео, здесь есть лекции, подкасты, интервью с научными сотрудниками высших образовательных учреждений. Также мы для удобства разместили плейлисты по общим тематикам. Если вы хотите получать от нас уведомления, просто подпишитесь на канал. Также у нас есть группа ВКонтакте, в которой мы своевременно публикуем материалы и научные достижения.